Всем доброе утро. Встали утром после сильного ветра. И вот что мы обнаружили. Части нашего капота от «Газели» валяются по всей дороге. Вот это один кусок нашли. Блин, уши мерзнут, капец. Ветер сильный. Давай закидывай в кузов. Посмотреть не будем. Вот он, второй кусок от нашего капота. Вот он. Вот такой у нас был капот раньше пластиковый. Теперь он где-то летает по городу. Остальные части мы, к сожалению, не нашли. Теперь давайте покажу, как его вырвало. Крепление. Вот он, вот так вот остался. Вот они остались части. С этой стороны. И вот оно с этой. Совет. Не покупайте больше пластиковые капоты на «Газель». Это вам Новороссийск советует.